Да, конечно, все те футболисты, которые сегодня тренировались, будут играть в субботу. Да, конечно, еще будет несколько человек с молодежной команды, но опять же, у 19-летних ребят, Ю-19 игра чемпионата, и там важная игра, то есть мы не можем полноценно их использовать, но... Нам очень важно, что появилась неплохая команда, которая действительно лидирует в чемпионате Молдавии. Это хороший, хороший спарринг для нас как раз в перерыв, когда сборные участвуют. Наверное, не просто играть каждые 2-3 дня, полтора месяца. Конечно, все болельщики любят игры, любят, но я думаю, когда постоянно выигрываешь, когда постоянно в тонусе, но иногда есть какой-то негатив, и футболистам нужно немножко расслабиться, побыть в семьях, отдохнуть и с новыми силами выходить на следующий этап чемпионата, потому что что сейчас тоже самое месяц у нас очень напряженный, 7 игр за, за месяц, и это сыграть непросто. Надеюсь, они восстановятся и с новыми силами выйдут решать важнейшие задачи.